откуда вот этот звук исходит, и будем его устранять. Почему я часто говорю, что на V8 мало кто может себе позволить вообще кататься, пока в Калифорнии коронавирус. Чувак решил, заняться тюнингом. Итак, не очень приятная новость обнаружилась, друзья. Снимаем 2 самореза отсюда и 2 отсюда. Всем доброе утро. Меня все спрашивают: Серега, покажи, где ты живешь. Внизу ссылочка на мой 2-й канал «Американская реальность». Там есть обзор на этот дом. Обзорчик на вот этот дом. Дом 1946 года, по-моему, строения. Да, и он стоит сейчас $1,5 миллиона. Это просто охренеть. Просто потому, что он находится в таком вот дорогом месте. У нас, смотрите, погода вот такая вот, дождь. Редко вообще в Калифорнии здесь у нас дожди, но они бывают. Ну а я еду на работу. Мы будем сегодня разбираться с моим шумом на V8, с вот этим вот. Я буду снимать ГРМ, буду менять сальники на распредвалах. И также поменяю сальник на коленвалу. Ну и все это вы увидите. В Калифорнии коронавирус, карантин, все закрыто, все встряло. Ну а мы имеем возможность наконец-то разобраться с вот этим вот звуком. Я уже говорил, что сапожник без сапог — это я. Катаюсь вот с этим звуком уже, я не знаю, 3-4 месяца. И сейчас у меня есть время, чтобы с ним разобраться. Это Audi V8 90-го года. Двигатель 3.6. И мы будем разбирать ГРМ. Поменяем, может, ремень, поменяем кое-какие ролики. И покажем вам, почему вообще, откуда вот этот звук исходит. И будем его устранять. По программе замена ГРМ, ремня газораспределения, здесь занимает 5 часов. Программа не дает разборку передней части. То есть весь ремень можно поменять через наш проем. Теоретически это возможно. Обычно на таких автомобилях мы постоянно снимаем морду для того, чтобы иметь лучший доступ и более удобно, так сказать, работать. Я же сейчас не буду разбирать переднюю часть, я не буду снимать бампер, радиаторы. Я буду работать через проем. Мы снимем наши вентиляторы, мы снимем наш патрубок охлаждения верхний, сольем тосол, и мы посмотрим, сколько у нас будет доступа. Дальше мы будем разбирать наши крышки клапанов, и будем разбираться, откуда исходит вот этот вот звук. И также проверим, в каком состоянии здесь ремень ГРМ, помпа, ролики и так далее. Предыдущий владелец сказал мне, что он поменял весь комплект, но сделал он это лет 10 назад. Я, в принципе, вижу, что помпа новая. Не то, что новая, что она менялась, если 10 лет назад, она не ездила, но я все равно купил ремень на всякий случай, я проверю его визуально по состоянию и, скорее всего, я его поменяю. Ну, давайте приступим. Поднимаем машину на подъемник, сливаем антифриз и откручиваем, снимаем наши вентиляторы и посмотрим, какой у нас появится здесь доступ. Смотрите, я поднял автомобиль, и что я обнаружил? Что мой ручейковый ремень на шкиве гидромуфты вентилятора был смещен вовнутрь, то есть он не сидел на своем месте, он был перепрыгнут на один шаг вовнутрь, и ремень терся об наш алюминиевый кожух. Не знаю, являлось ли это причиной вот этого свистящего звука, но еще я заметил, что мой натяжной механизм, я его монтировочкой оттянул для того, чтобы перекинуть ремень. Обратно он сам не идет, он подпружиненный, он должен сам натягивать. Но он почему-то не шел. Это говорит о том, что наш натяжной механизм, который встроен в крышку, с ним что-то не в порядке, он не натягивает ремень как надо. Значит, сейчас я заведу, посмотрю, являлось ли вот это звуком, и дальше все равно мы будем все это дело разбирать. Ничего не поменялось, как вы можете слышать.
Поэтому в любом случае мы это все дело сейчас разбираем. Я снял вентилятор кондиционера и открутил уже нашу крышку левую. Значит, смотрите, сколько у нас доступа. Я собираюсь снять гидромуфту, пропеллер гидромуфты, и снять вот этот кожух. И у нас, в принципе, будет достаточно места, видите, сантиметров 15, для того, чтобы работать с газораспределением. На гидромуфте у нас левая резьба. Я уже рассказывал, как по профилю лопасти определить вращение и определить, соответственно, какая резьба на гидромуфте, потому что часто не можешь определить, левая она либо правая, и не знаешь, в какую сторону ее откручивать. Буду я использовать такой вот специнструмент для того, чтобы держать, так как у нас гидромуфта вращается просто на паразитном ролике, и такой тонкий рожковый ключ с комплекта, чтобы откручивать нашу гидромуфту. Работу с моей Белоснежкой прервал бешеный стритрейсер на вот этом вот Фиате. Это Фиат 5000. Я экстренно прерываю свою работу, потому что нашему бешеному стритрейсеру нужно удалить глушитель. Видите, вот и моя пила уже супер готова. Я буду удалять глушак. Пока в Калифорнии коронавирус, чувак решил, заняться тюнингом. Один хер, скоро все того, понимаете, так хотя бы с музыкой, с ревом покатаюсь. Чем я сейчас и займусь. Срезаю и просто кусок трубы сюда приварю, и, и будет супер бомбомобиль. Вот такая вот штука, друзья, прикиньте. Кому-то до коронавируса нет дела. Оба-на! Смотрите, моща. Видали? А вы говорите, паника. Нету никакой паники в Калифорнии. Люди продолжают жить. Все идет своим чередом. Сейчас мы послушаем, как этот монстр будет звучать. Чума звук, чума. Hey, everybody, what about virus? Virus? Yeah. No, this car's good enough for a virus, man. We can survive the apocalypse, man. And now? Sounds great. You're safe? Yeah, safe. Safe to go. Thank you so Push on much. throttle. Have a nice day. You too. Мы продолжаем разбирать нашу аудюху. Прикол крышек заключается в том, что если левая крышка всего лишь на двух болтах крепится, вот так она выглядит, то правая крышка у нас, она идет, и вот этот вот корпус, это все является одним целым элементом, на котором сидит генератор. Да-да, друзья, на котором сидит генератор, на котором сидит подшипник нашей гидромуфты и на котором сидит наш натяжной механизм. Мы сейчас все это вытащим, и вы увидите. Я уже откинул генератор, он просто там висит, и мы откручиваем все по кругу с нашей крышки, и мы ее будем сейчас вытаскивать. Вот так выглядит крышка. Это крышка ремня ГРМ с правой стороны. Вот такая вот бандурина, на которой находится подушка двигателя упорная. Также натяжной механизм. Вот он внутри крышки. И наш этот натяжной механизм, он подклинивает. То есть он должен хорошо ходить, но он у нас в каком-то диапазоне подклинивает. В итоге не натягивает нормально ремень. Сейчас мы его разберем. Там есть иголчатый подшипник внутри. Посмотрим, в каком он состоянии. Если он сухой, то мы его почистим, смажем, чтобы у нас все ходило идеально. Также я посмотрю, что у нас с этим подшипником, потому что мне немного не нравится, как он шумит. Вот такая вот бандура. Вот так здесь у нас обстоят дела. Программа выдает на замену ремня на этом автомобиле 4,5 часа. Не знаю, кто за 4,5 часа поменяет ГРМ на V8? Наверное, никто. Почему программа так выдает? Иногда они немножечко некорректно дают по времени. Не знаю почему, с чем это связано. Либо модель такая очень редкая, и не каждый день ты меняешь ГРМ на V8.
но выдает 4,5 часа. Я вам скажу, я уже потратил, наверное, часа 2,5, чтобы просто снять эти крышки. А теперь мне еще нужно снять шкив коленвала и скидывать ремень, потом выставлять его. Короче, ну это никак не 4,5 часа, не 5 и не 6, это, наверное, все часов 10. Что и требовалось доказать, вот здесь у нас игольчатый подшипник. Я просто снял нашу пружину, и он визуально видно, что он просто-напросто сухой там, нету смазки. Надо нам его сейчас вытащить и почистить, смазать, и все будет нормально. То есть я его выкрутил, значит, даже сжал полностью пружину, он заклинил в таком зажатом положении. То есть пружина даже не могла его откинуть. Поэтому натяжение у нас на ремень ручейковый не происходило. И весь этот шум из-за пробуксовки ремня, из-за вот этого вот натяжителя. Вот посмотрите, что здесь происходит. Все ржавое. Оно как бы не то, что ржавое, но оно высохло просто. И поэтому у нас ничего здесь не проворачивалось. Сейчас мы все это дело будем вымывать, заново забьем все это дело смазкой, и у нас все будет ровно. Почему я часто говорю, что на V8 мало кто может себе позволить вообще кататься? Потому что на нее очень тяжело найти запчасти. Да, ребята, даже в Америке на эту модель очень тяжело найти детали. Вы часто спрашиваете меня, Серега, где найти запчасти. Я хочу порекомендовать вам несколько ресурсов. Кроме новых автозапчастей можно купить любые БУ автозапчасти, потому что есть список, очень большой список авторазборок, которые включены в этот же сервис. Здесь очень удобное поисковое меню. Сервис очень удобен тем, что осуществляет доставку по всей России. Также некоторые из них осуществляют доставку по всем странам СНГ. Переходите по ссылочкам в описании, ссылки я оставлю внизу под этим видео. Вот этот вот подшипник, вы слышите, да? На нем у нас гидромуфта вращается, пропеллер охлаждения. Вот этот подшипник, как ни странно, но я его нашел. Но сколько он стоит денег, это просто космос. Сейчас я вам его вытащу. Стоит он $470. Это наша цена. Очень удивительно, что он есть в наличии. Вот он, этот подшипник. Что такого в этом девайсе? Да ничего особенного. Просто обычный подшипник, который, насколько мне позволяет мой слух, элементарно высох. Я его покупать за $470, конечно, не буду. Значит, я сейчас вскрою его изоляцию, и мы просто-напросто его смажем, и он будет как новый. Потому что люфта в нем никакого нету. Он просто жужжит, он просто высох, он сухой. Я снял вот его изоляцию. Мы его просто промоем. Хорошо его начиним новой смазкой. И он будет работать как новый. Вы скажете, Серега, а что просто вот открути, да выпрессуй, да купи такой же подшипник. Там же есть part number на него. Нет, невозможно его выпрессовать, потому что он в этом корпусе, это наружная обойма и является корпусом. Поэтому он специфический, его не выпрессуешь, его нужно покупать именно такой вот узел. Поэтому мы его промоем, зашприцуем новой смазкой и будет как новый. Подшипники у нас чистые. С этим подшипником вообще не вижу никаких проблем, его просто смазываем. Этот подшипник чуть-чуть подвергся коррозии, но я его тоже почистил. Он в принципе целый, все иголки на месте. Сейчас мы просто-напросто все это смазываем. У нас есть такая штука, сейчас я надавлю, и весь наш солидол, литол и вообще наша смазка вот пройдет сквозь подшипник, полностью заполнит его полость внутреннюю. Смотрите, видно, как смазка насквозь прошла. Да, этот подшипник не круглый, потому что он не вплотную садится с нижней стороны, но все равно я надавил, и смазка все равно прошла насквозь. Он полностью сейчас смазан. Смотрите, как сейчас ходит наш натяжной механизм. До этого он просто вот так заклинивал. Сейчас же все в норме. Готово. Вот этот подшипник заново смазанный. Уверен, что проездит еще, наверное, лет 30. Так как я знаю, как производитель смазывает подшипники, когда они новые. Я вскрывал не один раз и видел, многие из вас, наверное, тоже видели, сколько смазки в новом подшипнике. Так там вот кот наплакал. Сейчас подшипник смазан нормально, и он прослужит еще лет 30. Пару слов про термостат. Термостат у нас двухступенчатый, открывается в 2 шага, так сказать. Первый шаг — открывается маленькое сечение.
И через это маленькое сечение идет циркуляция. Второй шаг открывается при более высокой температуре. Например, первый шаг открывается при 95 градусах, второй при 102 либо 103 градусах. И открывается уже большой круг, и циркуляция увеличивается в разы. Вот такой вот термостат. Купить его можно только по оригиналу. Мали термостаты меняю тоже. Итак, не очень приятная новость обнаружилась, друзья. ГРМ действительно был поменен, и он визуально в хорошем состоянии. Все ролики, помпа, натяжные ролики и натяжной механизм тоже все было поменено. Это я вижу визуально. Какая проблема выявилась? Проблема, связанная с течью масла. Оказывается, течет масло не из-под сальников, распредвала и коленвала. Течет масло, увы и ах, но, судя по всему, масло течет из-под ГБЦ. Вот в этом вот углу. Я уже снимал весь вот этот вот маслоприемник фильтра. Я думал, что из-под него сочится масло, потому что это масло все идет вниз, и там все замаслено было. Я уже там менял прокладочку. К сожалению, масло сочится из-под прокладки ГБЦ. Такое бывает на подобных двигателях. Сейчас я уже ГРМ трогать не буду, потому что мне нужно ГБЦ снимать. Смысл мне сейчас менять ГРМ, тем более, что по ГРМ у меня проблем нету, и по сальникам распредвалов тоже проблем нету. Поменяю прокладки крышек клапанов, потому что с левой стороны у меня текло масло, вот по левой части у меня текла прокладка крышки клапанов, вот отсюда она текла явно. С этой стороны было все нормально, но здесь у нас проблема, черт возьми, с ГБЦ. Кристиночка, что ж ты так, а? Значит, я сейчас проверю болты ГБЦ. Это, конечно же, маловероятно, что они просели, либо они еще подтянутся, но я все-таки все их проверю и собираю все на место. Здесь без вскрытия двигателя, без снятия ГБЦ мы ничего не сделаем. Я так надеялся, что эта течь не связана с таким вот большим неприятным ремонтом, но увы. Ладно, сейчас мы все протягиваем и собираем все обратно. Так, решил я разобраться, почему у меня не горят противотуманки. Хочу показать вам, как здесь все устроено. Для того, чтобы снять противотуманку с поворотником, мы сначала снимаем вот такие вот заглушечки. Не знаю, зачем они сделали эти заглушечки сюда. Видимо, чтобы заглушечка спрятала саморезы. Ну, в итоге у нас все равно один саморез на улице, как бы он виден. Но я решил ее разобрать, потому что они запотевшие. Я хочу их протереть. Сейчас мы разберем и покажем, как здесь все устроено. Снимаем два самореза отсюда и два отсюда и вытаскиваем целиком. Она как бы один узел, они целиком вместе выходят отсюда. Вот наш узел вот так снялся. Сейчас мы будем отделять саму противотуманку от поворотника. Будем разбирать саму туманку. Смотрите, как она выглядит. На самой противотуманке есть регулировка, с чего я реально офигел. Вот она регулировка, можно регулировать саму туманку вверх-вниз. Регулировка, правда, вверх-вниз, но все равно регулировка на противотуманке это, конечно, шикардос. То, что немцы тогда заморочились, это 100%, ребята. Сейчас я вам разберу ее, покажу, как она вообще разбирается и из чего она состоит. Значит, я проверил лампочку, я подал питание на контакты. Все нормально, лампочки у нас целые. Здесь у нас резиночка на месте, с ней все в порядке. Как попала туда влага, сейчас будем разбираться. Дело в том, что здесь еще одна резинка есть. Вот эта часть, она разбирается. И тут у нас еще одна резинка, сейчас я вам ее покажу. И вот регулировочный винт. Мы сейчас винт откручиваем, отщелкиваем наши вот эти вот защелки и снимаем ее. Итак, мы ее разобрали. Смотрите, здесь у нас линза. Вот у нас резинка, все уплотняется. Весь наш элемент, получается, вот просто ходит влево-вправо, ну, вверх-вниз, вернее. И этим, короче, регулировка осуществляется. Вообще, когда разбираешь такие вещи, просто обалдеваешь, насколько они заморочились на мелочах, на деталях. Вот просто, вот даже вот взять отдельно вот эту противотуманку. Она состоит из, не знаю, из 10 частей, все на резинках. Даже саморезы, которые крепят
противотуманку к поворотнику имеют такую специфическую шайбу. Она как с такими зубчиками, которая въедается в пластмасс при закручивании. Просто труба, как они заморочились на деталях, когда собирали эти автомобили, ребят. Протираем нашу туманку снутри и собираем ее обратно. Я собрал все на место, залил антифриз, поменял, что в итоге я сделал-то? Я поменял термостат, мы сняли эту крышку, разобрали, смазали натяжной механизм на ручейковом ремне. Сейчас мы будем заводить и смотреть, будет ли у нас опять этот свист. Этот бешеный свист, который у нас был до этого. Мы оставим кондиционер. Я ничего пока не слышу. Аллилуйя! Механик, блин, полгода катается с этим свистом, как какой-то контуженный. Все, ничего не свистит. Все ровно. Так, теперь мне предстоит разбираться с нашей течью масла. Но это потом. Сейчас я просто не могу физически разбирать этот двигатель, что у меня просто физически нету времени. Так, что у нас там с температурой? Что такое? А ну проверим. Это лампочка уровня. Так, уровень, да. Сейчас мы дольем тосола. Вот и все, ребята. Закончился мой день, уже темно. Будем кататься без свиста. Проблема вот этих вот аудюх. Теперь вы знаете, у кого есть такой свист. У меня там ребята спрашивали. В натяжителе ремня. Ремень просто не натягивается, поэтому он проскальзывает и создает такой звук просто отвратительный. Всем вам хорошего настроения. Подключайтесь. Скоро увидимся. До новых встреч. Пока-пока.